Чай, отойди, я, наверное, сделал. Не, ну ты мастер. Давай, погнали. Все, сломали. Это действительно столько и доламываешь его нахер, а потом его не сделаешь ничего-то. Ладно. Это блядством какой-то занимается, сука такая. Ты, блядь, до каких пор будешь меня мучить? Я иду на огород по-быстрому. А я куда? Пока не уходи. Ладно.